Сегодня 29 мая 2026 года. И всем привет из Одессы. Привет. Погода у нас нелетная. То дождь пошел, то ветер сдувает. Просто все вокруг валит деревья. Похолодало очень. Об этом дальше расскажу. Сейчас вам покажу что-то очень интересное. И такое есть только в Одессе. Так, в районе Книжки, как всегда, движ. Самое интересное, что над центром города голубое небо, но если вы поедете в другие районы Одессы, то там сейчас облачно и погода гораздо хуже. А вот мы с вами и направляемся к месту, которое я вам хотела показать. Существует оно здесь еще с 2014 года, и оно побило рекорд. Рекорд Украины как самая большая картина-фреска в Украине. И здесь изображены исторические персонажи, выдающиеся герои и собирательные образы одесситов. Это действительно интересно. Представляете, эти картины занимают площадь около 333 квадратных метров. Над ними трудились, над этими картинами, над этим муралом, больше 5 художников на протяжении 2 месяцев. Здесь стена больше 18 метров, по-моему. Ну и с размахом все нарисовано. Мне безумно нравится, что у нас есть в Одессе такие места. Жаль, что преломление солнца такое, что я не могу вам показать детали картин. Они, наверное, уже выгорели на солнце и не такими яркими являются. Вот Костя, моряк, играет на гитаре для рыбачки Сони. Видите, зашло солнышко, и немного лучше его стало видно. Вот можно порассматривать, то есть какие герои здесь изображены. Ветрено, конечно, ужасно. Видите, как небо было только что голубым, а уже затягивает все тучками. Ну, мы с вами находимся в настоящем одесском дворике. А вот мы и нашли доказательства моих слов. Рекорд найбільший настільний художній об'ємний розпис мурал-арт. Кстати, художники, когда рисовали эту картину, использовали страховку, потому что сами понимаете, какая здесь высота. А если не понимаете, сейчас я вам покажу. Я где-то здесь, а вон картина, понимаете? Я вообще здесь маленечко, конечно. Много сегодня в Одессе автомобилей. Кто-то возвращается на лето, кто-то приезжает просто на отдых на море. Но люди в Одессе точно есть. А вот наша реальность. Уже проходишь возле таких мест и просто мурашки по коже. А вот то, что напоминает, что мы живем во время войны, и когда-то здесь жили люди. И вот такие 2 дыры в доме. Ну, дом, наверное, уже не будет жилым, потому что это невозможно. Он очень аварийный, видно, как будто там скоро упадет потолок. Мебель, полотенце. Ой, стоишь, смотришь, аж, честно, мурашки по коже. А таких домов в Одессе очень много. Даже машина еще до сих пор та, которая сгорела, стоит. Безумно люблю наш город. Но, к сожалению, вообще никто не понимает, что будет дальше, как мы будем жить, и когда уже закончатся обстрелы Одессы, когда закончится война. Никто этого не знает. Мы так общаемся с нашими друзьями, с нашими знакомыми, которые уехали из города. Все так хотят домой, все так соскучились за Одессой, все соскучились за Украиной, за нашими людьми, за своими близкими. Я недавно общалась со своей знакомой, которая уехала в Норвегию, и, казалось бы, все хорошо, но она как расплакалась, что она хочет домой и хочет вернуться в прежнюю жизнь. И все мои, знаете, у меня до сих пор ощущение, что это все
страшный сон. Очень все хотят домой, но приезжать на пару дней не все могут себе позволить, а некоторые просто боятся, потому что уже приезжали и попадали под обстрел. Видите, какая украиночка в червоных чоботях. В общем, когда-то никто из нас не думал, что такое возможно и такое случится. Но сейчас уже мы, наверное, готовы ко всему. Здесь сегодня в центре кипит жизнь. Спасибо. Кстати, я когда иду по улице, и, боже, с какой скоростью промчался автомобиль. И я если иду по городу, и мне ребята дают такие флаера, даже если они мне не нужны, я всегда их беру, потому что я знаю, что они работают, им нужно их раздать, и они за это получат какие-то деньги. Я поняла, что мы очень давно не заглядывали в одесские дворики, и раз тут уже открыт двор, я думаю, почему бы это не сделать? И он вроде бы очень такой уютный и приятный, сюда не страшно заходить, потому что, скажу вам честно, я недавно, еще зимой зашла во двор и пожалела, что туда зашла, потому что там вышли такие люди, не совсем приятные, они меня немножко напугали, и я решила в непонятные дворы больше не заходить. Смотрите, какой чистый, ухоженный двор, и сразу нас встречает та кошка, наверное, или кот, ну такая, килограмм 6. Привет, котик! Очень ухоженно. А вот есть соседи, которые действительно все вместе ухаживают за своим двором, и когда в такие дворы заходишь, это сразу видно. Везде порядок, чистота, очень здесь уютно, хорошо, атмосфера одесская, стирочка есть. В общем, люди молодцы. Смотрите, балкончики с виноградом, двери какие маленькие, такие вообще примерно моего роста. Вот есть такие дворы, есть такие места, заходишь и не хочется уходить. Вот хочется, чтобы таких мест было как можно больше. Люди стараются, люди ухаживают за своей территорией. Это очень ценно. Не все так умеют, не все хотят жить в порядке и чистоте. А есть те, которые делают этот город, свой двор и вообще в целом мир лучше. Какое освещение во дворе. И чей-то почтовый ящик открыт. Письма есть или нету? Писем нету. В Одессе очень важно обращать внимание на двери. Смотрите, какая красота. Деревянные, и видно, что им не один десяток лет. Так, я зашла в магазинчик, мне срочно нужно купить шляпу. Что вы скажете, давайте будем выбирать вместе с вами. Сейчас я буду часто бывать на пляже, а на фейсе я загоряю очень-очень быстро, поэтому нужна шляпа, то я темнею с каждым днем все больше. Решила вот зайти в такой магазинчик в центре города, пока просто посмотреть, а потом уже дальше определюсь. Примеряю разные варианты. Такая шляпка стоит 950 гривен, ну, тоже захотелось ее померить. А вот так вот она на мне сидит. Не знаю, хорошо или плохо. Хочу такую шляпу, чтобы в ней можно было ходить по городу, а не просто пляжную. Такие очки 850 гривен. Мне даже понравилось. В магазине также есть панамки. Честно скажу, у меня, по-моему, ну, может, в детстве была какая-то панамка, а так, в принципе, никогда и не было. Вот сейчас примерила такую, и мне кажется, что я как будто с какой-то программы Discovery. Вот такой вот клатчик, сумочка 2550 гривен. Очень большой ассортимент шляп, кепок, панамок есть. И в Одессе у нас в этом году к пляжному отдыху, вижу, все подготовились, потому что и сувениры для туристов приготовили, и вот шляпы, сумки, пляжные кепки. Ну, такие кепки сейчас модные, девочки носят по городу. Ну, я не знаю, идут мне они или нет. Шляпу я себе сегодня так и не купила, но я посмотрела хотя бы, что есть. Мне нужен такой вариант, как я уже сказала, чтобы можно было и по городу ходить, а здесь больше варианты пляжные. Есть в Одессе места, возле которых ты проходишь, и сразу ты понимаешь, что ты дома. Одесский гастроном. Чувствуется, что пришла весна, что уже лето, развешали здесь вот такое вот белье.
И чувствуется, что ты в Одессе. Пахнет вкусно. Кафе-бар. О, сразу чувствуется, кто захотел отведать одесской кухни. Вижу на столах еды нормально так. Это тельняшки висят, это штаны такие. Все веселые, смеются. Хоть и едут автомобили, просто послушайте, посмотрите, какие порывы ветра в городе. Нужно быть очень осторожными. Сегодня в Одессе в школах последний звонок, поэтому по улицам можно встретить детей, выпускников уже с ленточками. И многие, наверное, думают, что школьные годы самые страшные и сложные, но на самом деле во взрослой жизни все гораздо сложнее. И много проблем и неприятностей еще стоит пережить. И многие даже спустя некоторые годы хотят вернуться в школу. Чувствуется, что праздник, чувствуется, наверное, что последний звонок, потому что в Дерибасовской много очень молодежи. Хорошо, что мы научились, несмотря на события, которые происходят, все равно наслаждаться жизнью. Выпускники немножко отмечают, видите? Скоро начнутся вечера, когда на Дерибасовской будут просто тысячи людей. Небо выглядит зловещим, тучка над нами. Вот если посмотреть прогноз погоды, на сегодняшний день просто дождь каждый день, целую неделю. И завтра у нас плюс 16 градусов. Я в этом году уже 3 раза складываю зимние вещи, и все время приходится доставать, потому что действительно холодно. Так, экскурсии. Что-то не все спешат кататься на экскурсиях. Машинки веселенькие стоят. Все пока экскурсии отменяются. Некоторые заведения битком забиты. Наверное, взрослые вместе со своими выпускниками пришли немножко отдохнуть. Всем хорошего дня, хорошего настроения, берегите себя и своих близких. Если вы живете в Украине, реагируйте на сигналы повітряної тривоги. Если меня не сдует, то видео выйдет даже сегодня. Такие порывы ветра, будьте реально осторожны. Хорошо, что я вовремя уехала с центра, я видела, что туча несет дождь, и в Одессе пошел достаточно сильный дождик, и ветер усилился еще в 10 раз больше. Деревья вокруг просто гнутся. И такую непогоду нам обещают практически на целую неделю. До встречи в следующем видео. Всем пока-пока.